Треба йти. Це ми піднялися. Спустилися сюди. А Отак от ідеш по шахті, а тут ось дивишся, тут от провали. Щили. Еще тот Экспирианс, конечно. Ну, вот эти люди хотят идти вот туда. На этом месте я понял, что я, наверное, уже дальше не пойду. Вот такая, <laughs> такой вагон, электровоз, можно сказать. Вот тут такая штука. Вот провода ходят. И вот это все аккумуляторы. Это замок, чтобы нельзя было открыть. Аккумулятор.

Вот это тут мы ночевали. Пришлось спать на вот этой лавочке тоненькой. В общем, такая здесь коптерка. Но смотрите, какие тут красивые девушки. Красота. Да, да понятно, мы всех и знаем. Ну, все записываем. Что, поехали? Да. Уже заведен, вас проживают. Андрей, наберешь Павел, <клышко> А, вот <вы звали>, да? <клышко> Здорово, я не знаю, зачем они. <клышко> Что там? Все, <клышко> Значить, йдуть проходи, рельси, шпали, а потім. А, вон там туди є. ви. Такі великі ями. Вася, ще туди можна підійти? Так, там з те сторони. Можна зайти з тою сторони. Ну ладно, поїхати. Що тут дна не видно взагалі? Воно підходиєш кудись туди вниз. Під нас. Метрів. 30-40 туди до стінки і метрів я не знаю скільки 100-200 вниз мабуть Девятьсот юбилей туда идет. Я не знаю куда. А, сейчас централ. Что такое? Ой. Давай, Дань. Это дух заброшенной Earth. шахты двух заброшенных предков мы с миром пришли отпустите Darwin's нас дядя <давай>. дух требует жертвоприношения, колбасы колбаса в электровозе у нас там в электровозе да мы сейчас принесем давай электровоз сюда отпустите erklären? нас <víde> как отсюда выйти никак Только а вниз -а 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 -а. Ты что, пятворка, цена, дам Да, нет Там есть лишние пятворки? Ну, А, и купа, это не пьешь, не пьешь. Ага. Тики без На, уже спать так хочется постоянно. Ух, кислорода мало, может тут газы какие-то еще ходят. Может быть. Сейчас, скорее всего. Иди, иди, Костя. Да, я на третий еще. Давай, на годинку, короче. Давай, давай наляжешь сначала. Нет, 5. давай на пашу, не сходим. Я потом в паду буду. Я буду в паду. давай. Ты мой студенческий друг, я буду чистить. Клянусь. Клянусь. Это тут кибак. А, клянусь. Клянусь. Равный кибак, клянусь. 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 Короче, тут как-то... Э, как-то... стрёмненько если честно. Они себя чувствуют как рыба в воде, а я немножко не очень, мягко говоря. Какие интересные штуки. Это самый нижний уровень. Ниже уже нету, вот тут их несколько. Сус пошел на какой-то ствол. Вы знаете, куда это он пошел? Да, О, там какой-то спуск. А, это те ворота вторые лишь. Нет, это другое что-то. А, это те ворота, наверное, да? А кто, а кто знает, что это такое? Вот это что такое? Трансформатор просто. Mm -hmm. Главный трансформатор. Смотрите, как прэпался. Репало с дерева От давления Но арки металлические стоят Это у нас предпоследний уровень Третий А есть еще четвертый И к сожалению Они хотят полезть еще туда Эти маньяки Да Блин точно туда нужно лезть там типа бомбарь, да? На этом месте я понял, что я, наверное, уже дальше не пойду. Ты уверен? Ну, а что? Чего? Там ведь пригоды. Да, я, я таких пригод не Ну ладно. Пойду. Так, тихо. Тихо, эти два американские горки. Капец. На. Что, прям стой. идем? Стой, стой, не, забирай. Дай я сфоткаюсь тоже. Вот эти люди хотят идти вот туда. туда. Ну зачем сейчас малейший звук, и оно пойдет что-то не так? Ну да, я так говорю, Денис. Ну, наша. Ради чего? Ну, в туннели, все, что там, сокровища чешу. Ради принципа. А свои сокровища. Это мы тут фоткаем Костю. Ляха -муха, я пошел отсюда, честно. Я знал, что вы маньяки, но, блин. Маньяки, это мы сейчас не разбирать, Буду решетку взломать, надо тащить наверх по стволу бревну. Еще тот эксперимент, конечно. Блин. В фильмах ужасах такого не показывают даже.

О. О, соль витриваю, здає. А, що ж, так соль виходить з організму у спотом, переповнюють баланс солі. Доброго вечора, ми з України. Це у нас звичайний мотобос. Принцип роботи який. Тут у нас гірка, тому ми затис затиснули гальма. Ось тут. Ось. тут. Зараз ми відпустимо гальма. І перемикаємо реверс. Ось реверс у нас на нулі. Перемикаємо на передній хід. Тут у нас задній хід. Перемикаємо передній хід. Ми зараз на нейтралці. Тому відпускаємо гальма. Так, пам'ятаєте, що у нас гірка? Ми котимось. Ми котимось. Прекрасно. Натискаємо першу передачу і поїхали. А скільки тут передач Чотири, здається. Ось, Друга. А, і задня в іншу сторону? Так. Да. Третя. І назад так само чотири передачі. Я? Yeah? Как yeah. И вот так 60 метров по вертикали. Такая лестница. Как, наверное, в египетских пирамидах, только тут все больше. Такой наклон. Послушайте, с каким звуком Отклупывается соль. слышно. Во-первых, так. Ждал, ждал всех. Похоже, они опять свернули. Ку-ку. ку, -ку. ку, -ку. Нет, Ну, вы нормальные. Сказали бы. что Ты кричала? А я шучу. Тут взагалі нічого не чути в цій солі. <клес> Хлопці, хоч би сказали, що ви кудись йдете, Мені так <клес> стрьомно було. <клес> ну а я що відповів? Я ж не чув нічого. Треба було гадати трохи назад. Так оглядаю, піднімаємося наверх. А ви, оказывается, пішли кудись.